Кабинет технического труда под ключ. Ученики школы номер 9 теперь занимаются в столярных мастерских, которые укомплектованы новым оборудованием. Условия обучения и труда оценила наша съемочная группа. А где деталь? Крепится на, рисках, можно, ну, на, раз, ну, на стол. Столярный, слесарный и сверлильный станки. 15 укомплектованных рабочих мест для учеников и демонстрационные для учителя. Комплекты рабочих инструментов. Такое новое современное оборудование получила школа номер 9 для столярных мастерских. Сегодня мы представляем в девятой школе еще один проект модернизации образования. В данном случае это средства, направленные на обеспечение инструментами обучения. Здесь нет особых инноваций, но есть современные новые безопасные станки, с которыми могут работать учащиеся. На данный кабинет было затрачено 300 тысяч. Проект, который представила администрация 9-й школы, он был направлен как раз на решение вопросов обеспечения условий стандартов обучения. Вот в данном случае мы видим классический кабинет, для технологий для мальчиков. В столярной мастерской проводятся уроки технического труда для мальчиков с 5 по 9 класс. Учебной программой предусмотрено изготовление простейших деревянных изделий, скалок, разделочных досок, домашней утвари. Ученики девятых классов уже успели оценить преимущества нового оборудования. В принципе, станки те же самые, но по сравнению с предыдущими станками, которые стояли до этого, они более точные и удобные для работы. Это бесшумные станки, так как прежние очень были шумные. Ну и точность – это главное, наверное. Помимо класса технического труда, в девятой школе обновлено материально-техническое оборудование кабинетов физики, химии и биологии. В течение прошлого года приобретен современный дидактический материал для начальной школы.